смотрите информационную программу «Вести Тимана», в студии Мария Ледовских. Здравствуйте. В начале недели в администрации Сосногорского района состоялось очередное заседание Общественной палаты муниципалитета. На рассмотрение активных жителей города и поселков вынесли несколько докладов. Заместитель начальника управления жилищно-коммунального хозяйства Александр Ивашкевич доложил общественникам о том, как в Сосногорском районе содержатся места захоронения. На сегодняшний день на территории городского поселения находятся 11 общественных кладбищ, 3 в городе и 8 в сельских населенных пунктах. Услуги по техническому обслуживанию и санитарному содержанию мест погребения на территории поселения в 2023 году оказывались в рамках заключенных муниципальных контрактов. Стоимость работ в 2023 году составила 604 800 рублей. В местах захоронения проводились виды работ по механизированной уборке снега, подметанию, очистке близлежащих автопавильонов от снега, грязи и мусора, погрузка и вывоз мусора, вырубка деревьев и кустарников с последующим их вывозом и утилизацией. Также проводились работы по вывозу твердых коммунальных отходов стоимостью 387 тысяч рублей. В 2024 году в зимний период с 15 октября по 15 апреля проводилась механизированная уборка территории кладбищ техникой. В летний период планируется у нас благоустройство аллеи славы на кладбище по улице Гайдара в городе Сосногорске в рамках проекта «Народный бюджет». Также общественники заслушали информацию о ходе реализации программы противодействия коррупции на 2021-2024 годы и утвердили план работы Общественной палаты на текущий год. План работы Общественной палаты на 2024 год утвержден. Я думаю, что будут по ходу года какие-то внесения дополнения. Вот сегодня дополнение было внесено. Коллектив Общественной палаты настроен по-боевому, я скажу так. Думаю и надеюсь, и уверен, что Общественная палата 2024 год будет работать в ударном темпе. В следующий раз члены Общественной палаты планируют собраться в июне. В числе запланированных тем для обсуждения – летний отдых детей, пассажирские перевозки и другие вопросы. 23 апреля прошли командно-штабные учения при участии представителей Главного управления МЧС России по Республике Коми. Их цель – проверка готовности всех ведомств района к реагированию на чрезвычайные ситуации при возникновении природных ландшафтных пожаров. Подробности далее. Вторник, 11:00. На лыжном стадионе Черемушки зрелищное мероприятие. Медики, пожарные, местное лесничество, лесные пожарные, спасатели, полиция и другие ведомства наглядно демонстрируют практические навыки реагирования на чрезвычайные ситуации при возникновении природных ландшафтных пожаров. Сейчас мы проведем смотр готовности сил, средств муниципального звена. Как вы готовы, какие силы имеете, технику. И посмотрим, наверное, проверим вкратце ваши знания, как вы ориентируетесь, для чего вы предназначены. Ранее на заседании комиссии по чрезвычайным ситуациям были рассмотрены различные варианты развития событий. Здесь же уже на практике сотрудники Главного управления МЧС России по Республике Коми провели оценку действий личного состава каждого подразделения. Задача наша – это охрана общественного порядка, регулирование дорожного движения, оказание помощи экстренным службам, уведомления и донесение информации для населения. Сосногорский участок Кубинского района электрических сетей. Отвечаем за распределительные сети. Это линии до 1 киловольта и выше 1 киловольта в районе в Сосногорском районе. После знакомства на стадионе развернулись настоящие действия. По легенде, лесной пожар перешел на населенный пункт. Есть пострадавшие. В ходе учения ведомства показали слаженную командную работу. Тоже без сознания? Там сюда, опа! Работа комиссии по чрезвычайным ситуациям также была организована в форме выездного заседания, где были определены мероприятия по ликвидации чрезвычайной ситуации, после которого заместитель начальника Главного управления МЧС России по Республике Коми принял решение оценить готовность сотрудников пожарного поезда к реагированию на чрезвычайные ситуации. Такие учения носят плановый характер и проводятся в преддверии пожароопасного сезона.
В северной части Коми он начнется в начале мая. Стоит отметить, что чаще всего причиной лесных пожаров становится неосторожное обращение человека с огнем. Мария Ледовских, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. А теперь о некоторых новостях короткой строкой. Пригородные поезда, курсирующие между Сосногорском и станцией Ирайоль, будут делать дополнительную остановку для пассажиров на 1595-м километре около поселка Керки. Остановка назначена на период с 25 апреля по 31 мая, за исключением 1 и 9 мая, на время половодья. Об этом сообщает пресс-служба Северной железной дороги. Пассажирские составы ходят с понедельника по пятницу. Минутная остановка по пути в Сосногорск назначена на 7 часов 41 минуту утра. В обратном направлении на 15 часов 41 минуту. На этой неделе участники творческой мастерской «Маленький лис» социально-реабилитационного отделения приняли участие в акции «День улыбок». Ребята изготовили смайлики с пожеланиями и вместе с наставниками вышли на площадь имени Гагарина, чтобы подарить поделки случайным прохожим. Мероприятие прошло в рамках акции «Весенняя неделя добра». В связи с памятной датой, днем аварии на Чернобыльской АЭС, комплексный центр социальной защиты населения города Сосногорска проводит прямую линию, которая состоится 26 апреля с 12 до 13 часов по телефону 50749. На вопросы ответит начальник отдела предоставления социальных гарантий и субсидий на оплату ЖКУ. Тем временем накануне майских праздников стартуют традиционные общерайонные субботники. Работники предприятий и учреждений района, активные жители выходят на закрепленные и общественные территории, в свои дворы, чтобы привести их в порядок к главному празднику нашей страны – Дню Победы. В общерайонном субботнике могут принять участие все, кто хочет внести свой личный вклад в благоустройство. Управление ЖКХ призывает предприятия, организации всех форм собственности обеспечить очистку подведомственных территорий с полным вывозом мусора. Стоит отметить, что мусор, собранный во время субботников, нельзя складировать на контейнерные площадки. Организации должны позаботиться о его вывозе со своих территорий самостоятельно и заблаговременно заключить договор с подрядной организацией. На общественных же территориях такие работы будут выполнены силами ЖКХ. Управление ЖКХ оказывает полную поддержку и содействие в проведении субботников. Всем жителям города мы предлагаем принять непосредственное участие в данном мероприятии. Желающие поучаствовать в субботнике могут обратиться в управление ЖКХ по адресу: город Сосногорск, улица Куратова, дом 2, кабинет номер 18, или по телефону 503-31. Общерайонный субботник продлится до конца мая. К слову о благоустройстве. Подходит к концу голосование за общественные территории по проекту формирования комфортной городской среды. Напомним, что в этом году жители города выбирают один из вариантов преображения Аллеи Славы, что расположится рядом со Сквером Победы. Первый этап благоустройства начнется уже летом, а вот как территория будет выглядеть по завершении, решать сосногорцам. До 30 апреля у жителей еще есть время, кто не проголосовал, проголосовать за понравившийся им дизайн-проект. Проекты отличаются между собой оформлением дорожек, центральной части территории, а также размещением флагштоков. Адреса пунктов голосования можно узнать на сайте, адреса на ваших экранах. Также легко проголосовать можно на сайте госуслуг. Тот дизайн-проект, который выберут жители, будет реализован в следующем году. Не оставайтесь в стороне, ведь именно от неравнодушных жителей зависит то, как будет выглядеть наш город в будущем. А теперь коротко о спорте. В конце минувшей недели лыжники Сосногорска приняли участие в районных соревнованиях «Альпийская гонка», утомленные снегом. Изюминкой и обязательным условием участия в соревнованиях стал необычный дресс-код. Дистанции 3,5 километров в зависимости от возраста спортсмены бежали в карнавальных костюмах и купальниках. Главными гостями соревнований стали Чебурашка и Крокодил Гена. В номинации «Самый креативный костюм» были отмечены Александр Смирнов и Алина Нагибина.
Сосногорские баскетболисты привезли 2 бронзовых и 1 золотую медаль с массового турнира Республики Коми «Весенние ласточки-2024». 2 золотых, 1 серебряную и 2 бронзовых медали завоевали сосногорские спортсмены на соревнованиях по плаванию памяти Сергея Чупракова среди мальчиков и девочек 2014 года рождения и младше, которые прошли в Ухте. Ну а в рамках акции «Мы за чистый спорт, мы против допинга в спорте» в Фойке прошли соревнования по боче среди инвалидов, в которых приняли участие 15 человек. На этой неделе на ледовой арене Звездного стартует первенство Республики Коми по хоккею среди мужских команд 40+. Поболеть за любимую команду можно будет 28 апреля с 10 до 15 часов. Заключительные игры пройдут 29 числа с 8:30 до 1:30 дня. В конце выпуска коротко о погоде. В ближайшие 2 дня температура воздуха будет в районе 2 градусов тепла днем и -4 ночью. Ветер до 14 метров в секунду. На этом пока все. С вами была Мария Ледовских. До встречи в ближайших выпусках нашей программы. Военная служба по контракту. Работа для настоящих мужчин. Для заключивших контракт предусмотрены социальные льготы, гарантии и выплаты. Подробности по телефону в Сыктывкаре 32 15 88. Вася! Локтаче! Нельзя прикасаться к стоящим на плите предметам или закипающим электрическим чайникам. Нельзя оставлять включенную газовую плиту без присмотра. Если в помещении пахнет газом, нельзя включать электроприборы. Если вдруг почувствовал запах газа, набери номер специальных служб и помни о собственной безопасности.